Всем привет, мои дорогие друзья, с вами HypeDexCoin, и сейчас я вам расскажу, как взломать игру без интернета. Я думаю, вы уже знаете этот способ, но все равно я хочу вам его рассказать. Есть такая программа под названием Lucky Patcher. Заходим в нее, находим любую вашу игру, нажимаем вот так вот на нее, находим меню патчей, создать измененное ПК, нажимаем вот эту вот четвертую по списку кнопочку «Пересобрать для работы с APL и level эмуляцией». Вот так вот нажимаем все, «Пересобрать приложение». Они, собственно, пересобирают. Все, давайте вы подождете, пока оно все пересоберется, и все. Вот, пересобралось. Перейти к файлу нажимаем. Нажимаем «Деинсталлировать» и «Установить». Да, удалить. Собственно, удаляется, и потом опять начинаем устанавливать это приложение. Вот оно устанавливается. Ждем, проверка идет. Все. Собственно, сейчас заходим. Я сейчас отключу звук, чтобы вам было круто слышно меня. Подождите секунду. Ну вот, собственно, ребят, мы приходим в магазинчик. И здесь, собственно, можем купить. Вот сюда вот нажимаем. Вот, и мы все получаем. Вот. Вот, я думаю, вы меня не слышали так хорошо. Вот сейчас вы меня слышите. Вот здесь, вот, видите, она стоит некие деньги. Нажимаем. И у нас перебирается вот такой бесплатной покупки. Нажимаем «Да». И вот у нас вот все покупает спокойно. Можем «No ads». Вот. Все, вот так вот нажимаем, и все круто. Теперь можем взять наших персонажей, и они у нас абсолютно все открыты. То есть можем играть любым персонажем. Вот такие. Вот, блин. Вот, короче, игра офигенная. Не знаю, мне очень нравится. Не знаю, как вам. Но мне даже очень нравится. Ну вот, таким способом взламываем любые игры абсолютно. Вот, видите, я все купил уже. Вот, ребят, все, что я вам хотела рассказать. Так что всем пока, ребят. С вами был HypeBlack. До новых встреч. Пользуйтесь этим. Всем пока.